Цепи из спецмагазина и металлолома для ремонта кузова. Всем привет! Короче, вот такая вот коллекция цепей у меня имеется. Что-то купил, что-то у меня было. Давайте по порядку расскажу, что да как, размеры там цепи и все такое. Вот эта цепь. Обычная стандартная цепь, которая комплектуется стапеля. Все, что потолще, все на металлоломе удалось купить по хорошей цене. Вот, покупал я эти цепи в магазине Сорокин Инструмент. Но что-то сейчас этого магазина уже нет. Походу только по интернету можно заказывать. Вот, покупал их по каталогу в 2014 году. Вот, купил эти цепи 6 метров цельным куском за 3600. Короче, 1 метр выходил 600 рублей. Сразу взял 6 метров, порезал их. Одна 3-метровая, вот она третья висит, и 2 1,5-метровые. В принципе, размеры меня устраивают, уже 4 года ими работаю. Все нормально, все выдерживает, проблем никаких нет. Работал я на стапелях, там на Трумельбергах. Там, в принципе, такие же размеры цепей были. Вот усилие 10 тонн, все нормально тянуло, выдерживало, ничего не трещало, не лопалось, не рвалось. Вот, короче, выбирал по каталогу. Вот тут есть позиция. Вот цепь, диаметр цепи, толщина звена, вот она, 10 миллиметров. Вот 10 миллиметров. Давайте, наверное, вот так вот сделаем. На пол положу. Вот диаметр 10 миллиметров, вот он. Потом идет 14 миллиметров, это калибр B1. Вот B1, но тут ошибочка. Имеется в виду вот здесь вот B1. Давайте штангеном померю. Просто там действительно ошибка. Вот, короче, ну, тут шов идет сварной. Вот, почти 14 миллиметров. Это вот между стенками. Вот. То есть получается у нас B2 вот здесь вот 14, а 34 на рисунке показывает, это ширина звена. B2 вот она внутри. Ну, то есть видно тут ошибка. Короче, B2 показывает, пишет точнее 34 миллиметра. Вот она. Здесь она идет 34. Вот. 34. Он что-то показывает 33. Давайте другую померим. Показывает 33. Ну давайте там, где возьмем, где шов возьмем. Вот тут уже показывает, ну, почти 34. Ну, 33-34. Вот, потом идет шаг цепи. Идет шаг цепи, вот он, шаг цепи. 50, примерно вот здесь вот. Вот так вот. Ну, пусть миллиметр не миллиметр, но вот так вот, короче, 50. И идет потом номинальная нагрузка. Номинальная нагрузка, вот она. Номинальная нагрузка 3,1 тонны. Нагрузка критическая 12,6 тонн. То есть это уже когда кирдык придет. Вот, в принципе 10 тонн, то что надо. Вот, ну и вес погонного метра 2,2 килограмма. Вот, короче, я открыл каталог, выбрал себе цепь. Больше не было смысла покупать. Толщина звена не имело смысла больше брать. Вот, но с такими цепями уже работал, сталкивался. Пусть они там другого бренда, не знаю, даже не знаю какого там они на стапелях были. Вот, Сорокин Инструмент меня полностью устроил. И опыт их использования уже 4 года. В принципе, что лонжероны тянул, подрамники тянул. Вот, что только не тянул. Ну, в принципе, со своей задачей они справились. Вот эту цепь купил на металлоломе. Тут где-то 3,5 метра, может 3,60 или 3,40, я уже не помню. Вот эта цепь. Кстати, по поводу качества вот, пайки звена, вот посмотрите, здесь вот очень хорошее такое внушающее качество. Вот, то есть париться не надо, когда там натянута машина, натянута цепь, гидравлика, то есть все нормально работает. На этой цепи уже пайка не такая качественная, как на вот этих профессиональных. Вот тут уже всякие заусенцы есть. Вот такого вот плана. Ну, лонжероны я ее не вытягивал. Там что-нибудь такое по мелочи. Ну, не сказать, что по мелочи, что-нибудь такое среднее.
Вот, тянул. Ну, в принципе, она мне обошлась 200 рублей на металлоломе. И была вот в такой оболочке. Вот эта цепь была в такой оболочке. То есть я пришел на металлолом, на базу, где принимают чермет. Спросил, есть ли какой-нибудь там деловой металл, цепи, там что-нибудь такое. Вытащили мне вот такую 3,5-метровую. Не знаю, на гадюку она была похожа. Я сначала не врубился. А потом понял, что это цепь. То есть она вот была вот такой оболочки. Не знаю, где ее использовали. Вот, но походу использовали там, где металл не должен взаимодействовать с окружающей средой. Не знаю, может в воде, может еще где-нибудь, не знаю. Вот, короче, я купил, снял оболочку. Я понимаю, что это цепь не советская. Это вот видно по вот этой оболочке. Вот, и по качеству пайки звена. Вот. Ну, не могу сказать, что супер-пупер, ну и не могу сказать, что плохое. Вот, буду использовать, да, в принципе, использую для средних работ эту цепь. Вот, купил за 200 рублей, там ее завесили, вышла она 200 рублей. Когда снимал оболочку, блин, запах был неприятный, какой-то, блин, с силиконом, то ли хрен пойми чем. Вот, ну, я понял одно, это цепь современная, может даже китайская. Вот. Потом другая цепь. Эту цепь я, по-моему, тоже купил на металлоломе. Тут уже потолще звенья идут. Наверное, 13, не 13, сейчас померяем. Показывает 11. Блин, я их когда покупал, даже не мерил. Я уже примерно на глаз знаю, подойдет мне такая цепь или нет. Да, показывает 11 миллиметров. Вот, ну, может быть, она и советская. Хотя тут тоже качество так себе. Вот, ну, получше, чем на этой, мне кажется. Вот на вот этой вот. Качество спайки звеньев. Вот. По-моему, эта цепь что-то 170 рублей мне обошлась. Не знаю, года 2-2,5 я ее купил. Потом была другая цепь. Вот это вот. Это, по-моему, тоже там рублей 190 обошлась. Просто с каждым годом металл дорожает. Как в приеме, так и в продаже. Вот эта цепь чуть больше, чем 1,5 метра. Вот это вот. Здесь толщина звена. Толщина звена тоже 11. Вот эта цепь у меня была, вот эта вот телячья. Сколько метров тут я не мерил. Ну, в принципе, не могу сказать, что я ею редко пользуюсь. Ну, не могу сказать, что я ее часто пользуюсь. Там что-нибудь такое, телевизор потянуть. Хотя появились стропы для вытяжки кузова. Есть отдельное видео на канале про них. В принципе, эту цепь я стал уже реже использовать. Но все равно она заслуживает места быть на этой стене. Иногда нужна все-таки для ремонта. Вот эту цепь тоже купил на металлоломе. Качество пайки. Спайки звеньев. Ну, не знаю, на четверочку, еле-еле натянутую четверочку. Вот, тут где-то даже видно было эти самые. Вот они видно слегка, вот видите, между звеньями полоска. Так, короче, 9 миллиметров, показывает 9 миллиметров. Тоже нужна, пусть не толстая, ну что-нибудь потянуть, что-нибудь привязать. Какой-нибудь бывает, долгострой возьмешь и цепей не хватает. В принципе, это такие вспомогательные цепи. Основные цепи это вот, часто ими пользуюсь. Вот эта цепь у меня, вот эта вот козлячья была. Но тут качество пайки не очень. Вот, что-нибудь легенькое потянуть, пусть висит. Где-то длина ее, ну где-то меньше метра, может сантиметров 80. Вторая такая же цепь, такой же длины, все. Она у меня тоже была, вот эти две были. И вот эта была телячья. Вот, потом, значит, вот эта цепь. Короче, я как-то перестал интересоваться цепями, стал спрашивать крюки на металлоломе. Спросил, есть ли крюки, мне дали вот такой кусок цепи. Я его, помню, купил за 50 или за 60 рублей. Вот тут даже какой-то номер есть на крючке. В принципе, крючок то, что надо. Не знаю, походу заводской, что ли. Блин, номер какой-то. Вот тут большое звено, тут я не знаю, кто-то сами ее сделали или заводская, не знаю, короче. Звенья здесь отличные, ну, вот, пайка здесь хорошая. Вот, качество исполнения здесь на 5.
Эту цепь я часто использую ее совместно с вот этими цепями, например, что-то серьезное, там какой-нибудь лонжерон, подрамник тянуть. То есть вот эта цепь очень удобна еще, например, вот так вот сделать, вот так вот. Вот и все, и тяну. То есть получается крюк играет роль укоротителя цепи, фиксатора. Вот, короче, вот этот кусок 50 или 60 рублей, уже точно не помню, обошелся мне. Толщина тоже даже нет. Давайте еще, наверное, тут вот. Толщина, ну, 11,5, почти 12 показывает. Давайте еще вот тут замер снимем. Толщина, да, 11,5. Паз, куда заходит звено цепи, ровно 2 сантиметра, ну почти 2 сантиметра ровно. Там доля миллиметра, ничего страшного. 2 сантиметра, 20 миллиметров, если правильно выражаться на языке кузовщика. Так, вот эта цепь, у меня вот этот огрызок был. Вот, я его использую редко, ну, пусть висит, пригодится. Вот этот кусок тоже у меня был. Это, по-моему, вот из этой серии. Из серии телячьей цепи. Вот, и вот эти два огрызка у меня тоже были. Пусть висят, может куда-нибудь там какую-нибудь примочку надо будет сделать для правки кузова. И туда эти цепи приварить. А может не буду приваривать, может так и будут висеть, и ими буду редко пользоваться. Вот, короче, вот так вот. По поводу вот этих цепей, если, не знаю, работает сейчас сайт этот, нет. Вот, в принципе, жалоб у меня на эти цепи нет. 10 тонн, но они, я думаю, справятся с такой нагрузкой. Так, тем более в каталоге написано 12,6, критическая. Покупал так, чтобы можно было обычный болт десятку всунуть. Ну, то есть зафиксировать цепь, там, укоротить там или связать вот такими болтами обычной десяткой. Вот они у меня все уже скоро в негодность придут. Все в букву ЗЮ превратились. Вот он болт. Также они рвались, стреляли тут. Накрываю их всякими одеялами. Вот это уже потолще болт. Он может там войти в какую-нибудь толстую цепь с толстыми звеньями. Вот, то есть покупал так, чтобы можно было просунуть в звено болт десятку. Ну, скажу так, это минимум размер цепи. Вот десятка, 10 мм толщина звена. Ну и в принципе с головой хватит, если заниматься вытяжкой кузовов именно легковых автомобилей. Там пусть будут даже джипы, там паркетники. Ну, рамы я ими не тянул. Вот, подрамники тянул вот этими вот Сорокин инструмент. Периодически также заезжаю на металлоломы, там смотрю, что есть интересного. Вот, если попадется еще какая-нибудь хорошая цепь, вот, то обязательно ее куплю, пополню свою коллекцию.